Вітаю вас, шановні! 17 листопада уся студентська еліта відзначала міжнародний день студента. Особливо відзначився інститут підприємництва стратегія, в стінах якого не лише студенти інституту, а й студенти з інших навчальних закладів міста, а також учні шкіл, залишились задоволені святом. Дивіться. Так вийшло, що день студента співпав з традиційною для інституту підприємництва грою Магнат, яка викликає неабиякий інтерес, і у школярів, і у студентів, і у підприємців, в тому числі. Стратегія кипіла від гостей, хорошого настрою, позитивних емоцій та видовищ. Институт предпринимательства. Предпринимательская деятельность – это та работа, которая занимает большую часть населения мира. И очень хотелось бы, чтобы и нашей страны в том числе. И целью нашего института – это подготовка ребят к тому, чтобы, когда они пойдут в свою взрослую жизнь, они могли заниматься своим бизнесом. Бизнес – это, безусловно, профессионализм. Безусловно, это умения и знания какие-то профессиональные, которые дает каждый вуз. Но это еще многое другое. Это креативность мышления, это умение найти выход в очень сложной ситуации, многое-многое другое. Этому трудно научить. Может быть, и нельзя в полном смысле этого слова. Но дать какие-то практические навыки нужно и, главное, можно. Научаящие студенты в предпринимательской деятельности в игре «Магнат» развиваются навычкой и закрепляются важные знания для майбутних предпринимателей. Каждый набирает занятия до души. Это не просто, они вышли тут что-то продают, а оказывают какие-то услуги. Это предприятие. И каждое предприятие до этого было зарегистрировано. У нас тут свой виртуальный исполком, СЭС, с налоговая, пожарники, как положено. Все прошли регистрацию. Все получили видповидные посвящения и деятельность, которую они проводят, она должна быть исключительно в рамках нынешнего законодательства. То есть это маленькое окошко взрослую жизнь. Сегодня они работают, сегодня они зарабатывают, зарабатывают в наших в своих вот виртуальных денежных знаках, в магнатах. Победит тот, кто больше заработает. Так как положено. А больше заработать это не только дать лучшие услуги, это и реклама, это и некий креатив, необычность, найти э, свою какой-то свой сектор рынка, показать, что наш продукт, наши услуги самые востребованные, самые лучшие. Я надеюсь, что мы, как институт, как люди, которые здесь работают и которые здесь учатся, сможем. Це тобто дать можливість нашим дітям, нашим студентам отримати практичний навик. Без захоплення коридорами не пройдеш, кафе, ресторани, все як у великому місті. На кожному кроці скільки смакоти, японська кухня, суші, солодощі, різноманітна випечка, вареники, салати, напої на будь-який смак без алкоголю. Так, за напиток набіток на самом деле зублю. Только взрослі мужчини, по тому як взрослі мужчини, всі завжди в роботі і заняти їм потрібно виглядіти вы, выглядеть місяць. Спасибо за допомогою. Всього досхочу. Голодним не залишишся. Фантазії студентів немає меж, фарбовані макарони замість намиста, статуетки і фігурки із солоного тіста, бісероплетіння. Прикрас було предостатньо, щоб пристойно виглядати в день студента. Хто обирав такий вид діяльності? Чим ви тут займаєтеся, що продаєте? і Який результат? У нас був метод мозкового штурму. Ну, рішили діти щось своїми руками. З теста, солене, тесто і макарони. Уже аренду вже окупили, скажем так. А далі буде видно. У нас ще є время. Ой, муси купила. Пойду в Discovery, буду голодна і скушаю. Покупців було можна сказати багато. Вже продаємо ми наші вироби з бісеру, з тіста та соломи там. Доробляють навіть до сих пір. Ну загалом відгуки добрі. Найдорожчі 20. Найдешевші – найдешевше. Десять москова атака. Міні-мозок у вигляді грецьких горіхів став дуже популярним символом для студентів. Такий собі талісман перед сесією. Тут приватні підприємці попали в яблучко. А ось і ігри для азартних гравців: рулетка, карти, все як у справжньому казіно, тільки зі студентською валютою. Гадання на картах, на родинках така собі херомантія безліч безпрограшних лотерей, фотостудія. До речі, дівчатам цей вид діяльності до вподоби. А ще пісні на замовлення та привітання на студрадіо. Признання в любві в життя. Реклама свого предприяття. Куди вона? А зараз поздравляють групу «Пенел 9.51» з Днем студента. Ребята, поздравляємо! Класного настроєння і удачного дня! Прикольно було спостерігати за циганами, які збивали магнатиків з усієї студентської еліти. І у покупців, і у продавців. Весело і за гроші. Чому обрали саме такий вид тому що він портативний і дуже ефективний е, в цій грі, тому що можна не тільки на одному місці, а й в багатьох місцях побувати, щоб заробити як можна більше магнатів і таким, таким чином виграти. Ну і Як люди налаштовані налаштовані дуже добре, войовниче, да. і весело, головне розуміють, що ми ділимо. Назбирали 85 тисяч магнатів, і на даний момент ми побідітелі. Наїлися, нагадалися, потанцювали, тепер можна і посміятися від душі. В кінозалі можна було переглянути кумедне відео, підготовлене самими ж студентами, та пошарудіти попкорном. На свіжому повітрі теж сумувати недоречно. Для любителів постріляти чекала перевірка на влучність в тирі. Дівчат більше захоплювали салони краси. А вас привістують жемчужина, чужи города жовтиї води, салон красоти «Медуза Гаргона». Салон красоти мідуза ґаргона. Тільки ми із можемо дівки може красивіше. Тут і зачіску можна зробити і підстригтися, і розслабитися під масаж. классно, очень классно делает массаж, вообще профессионал просто. часто вы бываете в таком массажном салоне? Нет, первый раз попала. Вообще. Да, да. У нас очень эксклюзивное место, потому мы и жемчужина города Желтые Воды. У нас эксклюзивные доступные услуги. Ну, а теперь, если уже выйти из образа, что дает игра «Магнат»? Ігра Магна какой-то опыт, так як інститут у нас підприємательства, а ми учимся ще на специальности менеджмент, менеджмент підприємства, то, то опыт, і в будущем тоже ми будемо то свої То підприємства. То есть, это це якийсь маленький опыт для развития самого самого себя. Ну як для мене, це дуже цікаво і багатьом це, Ну якби це дає якусь можливість пізнати світ бізнесу, можливо, навіть так. Це добре. Величезні черги в салонах на розпис нігтів. Красиво, стильно, оригінально. А чом би і не поекспериментувати. дуже да, красиво, Талантливо. Не кожен так вміє. Студенти вчаться якимось некоторим там, реклами, маркетингу і так далі. Це може бути допоможе далі в майбутньому. И вот наконец настала мыть нагороджень и вид знак краччих и скраччих. Давидься далее. Итак, стратегия в очередной раз сделала то, что не под силу даже Кембриджу, не говоря уже о киевских вузах. Мы сделали игру, которая так похожа на жизнь. И э, это было уже настолько успешно, что приватбанк обрывает телефоны и пытается выяснить как-то определить для себя курс гривны к магнату возможно возможно им поможет такая вот сумма дело в том что эта игра стала теперь еще и заботой города и на призы нам выделили 2650 гривен мэр и партия регионов Понятно, что не все получили поровну. Начнем с того, что нам показалось очень интересным, и, конечно, мы должны об этом говорить. Первое, первый, кто получит приз, это предприятие «Медуза Гаргона». Оно получит приз за коммуникативную активность. Уникальный человек, который стоял у ворот и зазывал женщин. А вас приветствует жемчужина города Желтые воды, салон красоты «Медуза Гаргона». Салон красоты «Медуза Гаргона». Только мы из красивой девушки можем сделать еще красивее. Мне было несколько непонятно, почему в салон красоты, который называется «Медуза Гаргона», зазывает аргументом «Мы вскроем вашу подлинную сущность». Ну, в, <кх> в общем, это было интересно. В этой же, в этой же номинации «Strategy Land». Это группа E085152. Дело в том, что у них были чудесные костюмы, и они, они добрались даже до моего кабинета с предложением купить блинчик. Где? этой же номинации награждается предприятие «Пузата хата». Вы видели в коридорах института двух казаков, по-моему, их было двое, да, они ходили и чего-то говорили. Чего говорили, я не понял, но по утверждениям очевидцев это было правильно и хорошо. 11. 11. 11. 11. 11. В этот раз мы столкнулись с немалым количеством очень интересных идей и решили вот одну особенно выделить. Дело в том, что мозги до сих пор в институте не продавались. Причем с такой странной ценовой политикой. Мозги известного ученого и мозги блондинки шли по одной цене. Ребята, поздравляю! Мозги блондинки дороже! Да не, ну кто сомневается, Лариса Федоровна. Були відмічені виступи учнів шкіл міста, які проявили креативність і оригінальність своїх задумів. Найбільше оцінили кумедний кінозал, де учні шостої школи підготували прикольне відео, яке розважило публіку. Значит, предприятие «Ржач-4Д». Дело в том, что, смотрите, они выбрали уголок института, в который даже я захожу пару раз в год. В общем, ну, то есть это, это далеко и холодно. Тем не менее, они внедряли культуры в массу, вот за это, собственно, и приз. За поширение культуры у населенных территориях. Ребята! Шестая школа. Поздравляю вас с большим успехом, отличный дебют, отличный. Поздравляю, удачи. С этим призом мне не все понятно, но на нем настаивала женская часть комиссии. Собственно, я бы его вручил по другому поводу. в Батерфляй тут написано. м 751 Дело в том, что он меня парализовала на самом деле работу общепида, потому что я пошел туда с утра, и говорящие часы мне сказали, что мой вес соответствует моему росту. Весы, говорящие весы. Я должен отдельно поблагодарить Ярика Мовчана, если он здесь есть. Есть. Но после этого заявления я, естественно, не стал приобретать ни грамма лишнего веса и избегал общепид. Значит, под предприятие Баттерфляй в номинации Женская радость за устойчивый бренд, который э, у них, в общем-то, уже и в прошлый раз они хорошо выступили. Это третий сезон, да? Поздравляю, ребята, отличный результат. Еще одна школа, восьмая. Дело в том, что нам пришлось придумать э, отдельный приз потому что столь агрессивного маркетинга на территории института еще не было. Бей в бубен. Восьмая школа. Подобався комісії і азарт. Казіно Баян підприємство, організоване учнями 10-ї школи, отримало третє призове місце та грошову винагороду 200 гривень. Друге місце в категорії роздрібна торгівля та послуги дісталося підприємству Берегиня. Покупців було, можна сказати, багато, вже продаємо ми наші вироби з бісеру, з тіста та соломи там. Доробляють навіть до сих пір. Ну, загалом відгуки. Добрый. М0852. Очень хорошие результаты, и действительно они делали красивые вещи. Приз 300 гривен. В общем, мы вошли в эпоху развлечений. Отстегни тугрей. Группа У 0751. составляет 500 гривен. Третье место в категории э, общественного питания получает Strategy Land. Группа N08-5152. Второе место в категории общественного питания получает предприятие «Сладкоежка». М0651. Спасибо, ребята, за, спасибо ребятам за живую музыку и вкусную еду. Лидером в группе по общественному питанию оказалась Пузата Хата. Это совместная группа S0851 и M0852. Поздравляем, ребята. Поздравляем. Спасибо еще раз, праздником. Дорогие друзья, давайте еще раз наградим бурными аплодисментами победителей игры «Магнат». И мы поздравляем победителей. И пусть в настоящем бизнесе вы будете такими же успешными. Удачи вам, будущие олигархи! Еще раз с праздником вас, дорогие студенты! До свидания!